Всем привет, друзья, коллеги, кто не знает, меня зовут Дима Косько, я живу и работаю в городе Пинске, занимаюсь печным делом. Мы приехали на свой объект. В том году мы здесь где-то в октябре-ноябре, точно не помню, и можно сказать по моим видеороликам, мы делали здесь камин. Вот. Это черновой камин с таким интересным интерьером, полукруглые боковые стеночки, здесь уже положили плитку. Мы сейчас тут топим камин, проверяем его, как он уже работает. Вот. Сейчас я покажу, какие деревянные полочки будут здесь, на этом камине. Это дуб, это верхняя крышка будет такая. Ну, как буду делать камин, буду снимать вам, показывать. Это вот такой под эту полку навесной карниз. И эти боковые полочки. Вот. Идеально сделаны. Ну, уже это у нас получится не камин, а получится как уже интерьер мебели. Вот. Мебель с огнем. Вот. Сейчас еще сниму камин. Эдик, и поздоровайся всеми. Вот. Так он уже работает. Ну что, оставайтесь с нами, покажу, как мы делаем и работаем. Все. Ну вот, друзья, мы готовимся к установке вот этой прекрасной вещицы. Эдик пока придержит ее. Вот, сейчас я сниму на камеру, покажу, что мы сделали. Мы сделали супер изоляцию. Вот в этом месте чуть-чуть тепленько, а это место холодное. Почему? Потому что когда мы делали камин, мы тоже положили базальтовый фольгированный картон. А здесь сделали, получается, тройную и защиту. Раз, два, три. И этот лист положили, укутали все это дело скотчем. Вот. И сейчас положим сюда вот эту вот дубовую нашу красавицу. Вот. Сделаем. И потом уже будем ставить профиля и делать короб. Вот. Сейчас я покажу издалека, как получается. Вот так у нас получается. Это мы ниши, как вы помните, кто смотрел мои ролики, мы оставили под пилястры. Они будут вытачиваться с кирпича. Вот. Мы также обрезали вот эту шпильку, которая была вот здесь, торчала дальше. Мы ее подрезали, сварили, вот, чтобы уменьшить ее длину и также сделать ее более красивее. Ну что, оставайтесь с нами. Я думаю, что у нас получится все красиво. Клиенты будут довольны. Они люди очень интересные. Все. Мы продолжаем дальше отделочку нашего камина. Положили вот красивую нашу полочку. Укрыли ее стрейч-пленкой. Обшили трубу коробом. Вот, сделали. Выложили вот такие вот красивые кирпичики. Приклеили их. И получилась красивая арка. Уже и затянули 2 раза шпаклевочкой. Положили боковые полочки. Я вырезал вот такие вот красивые опорные пилястры, их назовем. Вот. Они будут здесь вот устанавливаться. Вот. Ну все, мы продолжаем уж работать дальше, что будет интересно, будет снимать прекрасно. Все. Друзья, мы закончили наш камин. Такой красавец у нас получился. Очень стильный, эстетичный. Вот. Кирпич, дерево и покраска. Очень смотрится эффектно. Снизу такой, как видите, дровничек. Спереди такой с кирпича сделали подоконничек. Вот, чтобы красиво выезжал здесь шуфлядочка, это зольник. Вот сделали такие красивые пилястры. Еще лак пока сохнет. Но когда высохнет, вот будет такого цвета вот, приятного, мокрого. Покажу вам такую красивую полку. Видите, как она красиво смотрится.
идеально сделали. Эдик старался, все это дело красил. Вот. Здесь тоже такие сбоку красивые полочки. Эти полочки с дуба. Получается снизу такое белое, позолота, переход, вот, и на более темное. Также сделали снизу вот такой вот плинтус, обводочку вокруг камина. Вот. Ну, камин можно сдавать в эксплуатацию. Горит он очень хорошо, без всякого дымления. Главное, чтобы были дрова сухие, и тогда не будет никаких проблем. А если захотите медленное горение, закрываете дверцу. Вот. Дверцу закрываете и уже медленно горит. Вот. Здесь регулируется. Вот. Такая сильно поджал. Ну, мы откроем, пусть он и прогорает, чтобы втягивался воздух. Вот. Открывать нужно медленно, не резко. Вот. Ну, такой у нас получился красавец. Также сделали типа перемычки такой, лучковой. И сверху вставил такие кирпичи. Вот. Что у нас такое получается? Очень красиво. Ну что, друзья, коллеги, оставайтесь с нами. Спасибо, что смотрите наши краткие ролики. Заходите на наш сайт печноедело.бай и также в мои группы в Одноклассниках и ВКонтакте. И как всегда с вами Печное дело с нами. До свидания и до новых встреч. Пока.